задержал дыхание и всплыл. Ну, Нет, баротравмы, да, легкие да. лопаются. В облипочку, да? Ну что, поехали? Погнали! Всем привет! В последнее время вейк стал крайне популярным видом спорта. Он практикуется не только в городской черте, но и за городом. Сезон вейкборда начинается в апреле и заканчивается в октябре. Этому способствуют современные виды экипировки. Но помимо доски для катания, спортсмену необходим еще катер и не обычный, а специально приспособленный для этого вида спорта аппарат. В цене он достигает до 12 миллионов рублей. Сегодня мы проведем эксперимент и посмотрим, как же защищает этот вид транспорта, который по стоимости не уступает премиальному сегменту автомобилей. Для того, чтобы изучить специфику эксплуатации катеров для вейка, Ян записывается в один из клубов, который находится за городом на берегу водохранилища, в качестве клиента, желающего получить удовольствие от катания на доске. В один из выходных дней посещает это место, выбирает для себя подходящее снаряжение и проходит курс повышения мастерства. Погнали! В выходные дни в этом месте не развернуться. Популярность водного спорта и транспорта в хорошую погоду говорит сама за себя. Движение настолько интенсивное, что поведение Яна, интересующегося пришвартованными лодками, не вызывает ни у кого подозрений. В будний день ситуация в загородном клубе совсем другая. Это связано со спецификой рабочего ритма. Здесь никого нет, кроме сторожа. Территория обнесена ограждением, вход ограничен и происходит только по предварительной записи. Поэтому, чтобы добраться до интересующего объекта, потребуется применить тихий и незаметный способ. Для этого Ян использует акваланг. Потребуется и дополнительное снаряжение. Видимость под водой оставляет желать лучшего, поэтому ориентироваться можно только по компасу. Через некоторое время Ян выныривает около понравившейся ему лодки и при помощи ножа перерезает швартовую. Все происходит тихо, для того, чтобы не привлекать внимание охраны, находящейся на противоположной стороне причала. Заводить лодку крайне опасно. Это действие будет громким, и Ян обнаружит себя, поэтому он аккуратно буксирует судно при помощи ласт из гавани на безопасное расстояние.
В сотни метрах от берега он выбирается на борт и теперь попытается завести двигатель. Замок лодки довольно прост, его совсем не требуется ломать. Достаточно его демонтировать и, подобравшись к разъему, перемкнуть нужные провода. Тем временем на другой стороне водохранилища Яна уже поджидает подельник. В его арсенале транспортировочный прицеп для лодки. Для того, чтобы подобраться к береговой линии, он перекусывает цепь гидравлическим болторезом. Прицеп загоняется в воду, и на медленном ходу лодка размещается на полозье, после чего фиксируется при помощи лебедки. Все готово, можно уезжать. По статистике, более 90% водного транспорта никак не защищено. На самом деле защиты от угона для лодок не так уж и много. По очень схожему принципу, что и с мототехникой, крупнейшие страховые компании попросту не берутся страховать плавательные средства от угона по причине их легкой несанкционированной транспортировки. Как же обезопасить водный транспорт? В первую очередь, это, конечно же, хранение на хорошо охраняемой стоянке. Но помимо этого существуют и различные механические способы защиты от угона. Это цепи и замки. Но, как мы успели убедиться, механика имеет свои слабости перед перекусыванием и перепиливанием болгаркой. Одним из эффективных поисков лодки после угона является маяк-автофон. Фишка этого изделия заключается в том, что он приспособлен для быстрой и простой самостоятельной установки, легко достигаемой герметичности, а также высоких показателей времени жизни. При выходе на связь раз в сутки он способен прожить 3 года без замены элемента питания. Помимо установки автофона в полости прочие места лодки, его можно использовать для установки в съемные агрегаты. Ради этого лодка зачастую и угоняется, что может стать реальным сюрпризом для угонщика. Подробности о маяке в описании, ссылки под видео. Друзья, не забывайте об угрозах, защищайте ваши плавательные средства грамотно. С вами был эксперт угона нет с базы катеров компании Wake Division. Наслаждайтесь спортом, следите за нашими выпусками, подписывайтесь на наш канал и оставайтесь в безопасности.